Загибай палец, если ты реально сделаешь это ради любимого человека. Не смотри видео до конца, сразу начинай снимать под этот звук. Ограбишь банк. Плоскогубцами сам себе вырвешь зуб. 10 минут подержишь живого паука у себя во рту. Прыгнешь с парашютом. Поплаваешь в море с акулами. Месяц проведешь в одиночестве в лесу. Сядешь за любимого человека в тюрьму. Найдешь способ заработать 10 миллионов долларов. Удалишь все свои социальные сети. Напиши в комментариях, сколько пальцев ты загнул.